Писателей России Людмила Королева. Стихи России. Над полями юг колокольцами дней прозвенел. Дождь целует его переспелые ягоды губы. Я спешу налегке, отрешившись от дум и от дел вдаль, где бьются шмели и поют тростниковые трубы, где лежат облака в небесах кружевною тоской, где течет шепот рек и пылят вековые дороги, где затимливый край, что с рождения стал мне родной этой нежной круг душой и красой деревенской, убогой. Пусть клеймят и клянут за неслаженность быта ее. Мне иная страна лучше матери быть не могла бы. Мне милее мой дом и мое непростое житье, идеальных идей и мышления, если бы, да бы, мне целебнее ее заповедная кротость и грусть из надуманных тем и притворности глянцевой моды. Мне дороже всего незабудка июльская Русь, где, как прежде, идут мои лучшие русские годы. Спасибо. Людмила Королева. Дорогие друзья, следующий